Вот я в двух гостях гостил. Надвое разорвался. Надвое дело просто. Меня раз на артель расшипало. Ехал я на поезде. Домой торопился. Стоял на площадке вагона и поезду помогал. Ход подбавлял. На месте подскакивал, ногами отталкивался. На крутом завороте меня из вагона выкинуло. Вылетел я, да пуговицей за вагон зацепился. Моя жена крепко пуговицу пришила. Енна старание хорошую службу сослужила. Я боялся, что меня за какую-нибудь железнодорожность зацепит и растянет. А вышло иначе. Начало меня подбрасывать, да мной побрякивать. Где брякнет, там и останусь. Там стою, установки поезда дожидаюсь. Я по дороге, у железной дороги, часто колом стал. Сам стою, сам себя считаю. А сколько станций, полустанков, разъездов сам с собой часто веху обвешал и не сосчитал. Вот машина пропыхтела, просвистела и установилась. А дальше нашего края ехать некуда. Коль снизу ехать, то тут конец. Коль от нас добираться, то тут начало. Я пуговицу от вагона отцепил и домой пошел большой толпой. И все, я иду, песни хором пою. Вы мне думали, поводники нов дома стать пришли, аль глинотоп на кирпичный завод. Я артельно ближе подошел, люди с диву охнули. Ох ты, гляди ты, сколько народу и все как один, малина. Ну и стыкопаны. И ты чего, схожий хоть сбоку, хоть с рожей? И как теперь чмаленькому уже распознать? Эка арабы и все на один лад, и ростом, и цветом, и выступью, которых за правдышней как выгнать? У моей жены слова готовы. Который поработать ловче и на слов больше, тот и муж мне. Ой, малина, а работник примерный. Я на жене слово поддался и всеми частями за работу взялся. В поле на огороде работаю, поведь починяю, огород ворожу, мельниц чиню, дом заново крашу, в лесу дрова запасаю, рыбу ловлю, бальк новые юбки о подоле вышиваю, хлеб молочу, пряж кручу, веревки вью и... Все за раз и на все выраст. За работу взялся после обеденно. А к нам у жени уже все сготовлено, все сроблено. Ходит моя жена, любуется. А не может вызнать, который я, настоящий я. Я-то на работе в 10 рук работаю. Вызнялась моя жена на поведь, путь на работу поглядеть. И метнула громким зовом. Малин, муженек, поди за стол садись, пришла пора есть. Я к еде двинулся и весь в одного сдвинулся. На тех местах, где я стоял у железной дороги, выросли малиновые кусты. И по ей пору растут. Ягоды там крупны, сочны, вкусны. Я худого не выдумываю, а нарублю, чтоб... Хорошим людям всем хватило. Да, любо было.